Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня мы продолжаем знакомиться с интервью советского ветерана, который служил в штрафной роте. В нем он рассказывает о самых важных и интересных подробностях существования данных подразделений. Не забывайте оценить видео, а также оставить свое мнение в комментариях. Ну а мы начинаем. Насколько сильной была мотивация штрафников искупить кровью свою вину? Не следует думать, что все штрафники рвались в бой. Вот вам пример. Атака захлебывается. Оставшиеся в живых залегают среди убитых и раненых. Но нас было намного больше. Где остальные? Вдвоем с командиром роты, капитаном Шучкиным, под немецким огнем возвращаемся к исходному рубежу. Так и есть. В траншее притаились, в надежде пересидеть бой, группа штрафников. И это когда каждый солдат на счету. С противоположных концов траншеи, держа в каждой руке по пистолету, в левой привычный ТТ, а в правой трофейный параболум, он тяжелее. Чуть не разрываясь на траншеи, одна нога на одном бруствере, другая на противоположном, двигаемся навстречу друг другу. И сопровождая свои действия соответствующим текстом, стреляем над головами этих паразитов, не целясь и не заботясь о целостности их черепов. Они проворно вылезают и бегут в цепь. Сейчас, когда вспоминаю этот эпизод, думаю, господи, неужели это был я? В штрафных и штурмовых батальонах подобного не может быть. Здесь все поставлено на карту. Эти офицеры не лишены званий и в большинстве случаев не имеют судимостей. По ранению или отбытию срока они имеют право на прежние должности. Право-то они имеют, но, как правило, возвращались в части с понижением. В одном из таких батальонов своей блестящей атакой, положившим начало Яско-Кишиневской операции, воевал мой товарищ Лазарь Белкин. В день атаки выдали им по 200 граммов водки, привезенной на передовой прямо в бочках. Дали по полпачки махорки и зачитали приказ. В 5 часов утра, после залпа «Катюш», батальон идет в атаку. В 5 часов все приготовились. Тишина. В 6 часов – тишина. В 7 утра сообщили. Наступление отменяется. Разочарованные солдаты разбрелись по траншеи. Через 3 часа новый приказ. Наступление ровно в 10. И никаких «Катюш». В 10 часов батальон в полной тишине поднялся в атаку. Без криков «Ура!». Но это был не простой батальон, а батальон штрафников. Захватили 3 ряда траншей. Немецкие шестиствольные минометы развернули в сторону противника и дали залп. Навстречу Лазарю бежал к пулемету немецкий офицер. Лег за пулемет. В упор. И вот счастье. Осечка. Ленту перекосило или еще что. Офицер кинулся бежать. Поздно. Граната Лазаря уже летела. У противника создалось впечатление, что здесь наносится основной удар. Немцы поспешно стали подбрасывать технику и подкрепления. До позднего вечера батальон отбивал атаки, и к ночи остатки батальона вынуждены были вернуться на исходные позиции. Из почти 1000 человек в живых на ногах осталось 130. Большинство участников атаки было ранено, примерно треть погибло. В фильме «Гуга», например, заградотряд вызывает симпатии не больше, чем бы вызвал отряд немецких карателей. Ваше мнение о заградотрядах? В этом кинофильме со странным названием есть много досадных погрешностей. Вранье в малом вызывает недоверие ко всему остальному. Я уже говорил, в атаку толпами не бегают, но таковы, по-видимому, законы жанра. Массовость – наш конек. У командира рота погоны полевые, а пуговицы на шинели золотые и звездочка на фуражке красная. И это на фронте. И звездочка и пуговицы были зелеными. Но особую досаду вызывает заградотряд. Заградотряды никогда не сопровождали штрафные роты на фронт и не стояли у них за спиной. Заградотряды располагаются не на линии фронта, а вблизи контрольно-пропускных пунктов, на дорогах, на пунктах возможного отхода войск, хотя скорее побегут обычные подразделения, чем штрафные. Заградотряды не элитные части, куда отбираются бойцы-молодцы. Это обычная воинская часть с несколько необычными задачами. Всегда заградотрядцев больше, чем штрафников. Так и напрашивается желание поменять их местами. Почему-то все одеты в новенькое. Откуда такая роскошь? Шинели с красными вшитыми погонами. Вшитые погоны полагались только генералам. Все остальные, от рядового бойца до полковника, носили престижные. На фронте заградотряд в касках. Это ж додуматься надо.
Каски и в боевых подразделениях не очень-то жаловали. Может, в 42-м году заградотряды дров наломали. Но кто бы остановил бегущие в панике части? А справедливость на войне искать бесполезно. Вы сказали, что у вас нет ни малейшего желания подробно разбирать сериал «Штрафбат». И тем не менее, хоть несколько замечаний по сериалу. У этого сериала есть только одно достоинство – прекрасная игра актеров. Все остальное – полный бред. Простите за резкое высказывание. Остановимся на главном. Никогда офицеры, сохранившие по приговору трибунала свои воинские звания, не направлялись в штрафные роты, только в офицерские штрафные батальоны. Никогда уголовники не направлялись для отбытия наказания в офицерские штрафбаты, только в штрафные роты, как и рядовые сержанты. Никогда политические заключенные не направлялись в штрафные части, хотя многие из них, истинные патриоты, рвались на фронт защищать родину. Их уделом оставался лесоповал. Случай с Владимиром Карповым, осужденным по 58 статье и направленным в штрафную роту, уникальный. Никогда штрафные роты не располагались в населенных пунктах, и вне боевой обстановки они оставались в поле, в траншеях и землянках. Контакт этого непростого контингента с гражданским населением чреват непредсказуемыми последствиями. Примеры приведу позже. Никогда, даже после незначительного ранения и независимо от времени нахождения в штрафном подразделении, никто не направлялся в штрафники повторно. Малейшая царапина уже искупил кровью. Никогда никто из штрафников не обращался к начальству со словом «гражданин», только «товарищ». И солдатам не тыкали «штрафник», все были товарищи. Не забывайте, что на штрафные части распространялся устав Красной Армии. Никогда командирами штрафных подразделений не назначались штрафники. Это уже не блеф, а безответственное вранье. Командир штрафного батальона, как правило, подполковник, и командиры его 5 рот, 3 стрелковых, пулеметной и минометной, кадровые офицеры, а не штрафники. Из офицеров-штрафников назначаются только командиры взводов. Благословление штрафников перед боем – чушь собачья, издевательство над правдой и недостойное заигрывание перед церковью. В Красной Армии этого не было и быть не могло. Я понимаю, что художник или режиссер имеют право на творческую фантазию, но снять сериал о войне, в котором исторической правды нет ни на грош, это уже перебор. Имел ли командир штрафной роты право отбирать себе солдат в подразделение? Командиры штрафных рот не комплектуют своих подразделений. Кого тебе пошлют, с теми и будешь воевать. Еще одна важная деталь. Не было принято расспрашивать штрафников, за что они осуждены. И кто из бойцов, бывший уголовник-рецидивист по кличке Васька Жиган, а кто бывший орденоносец-пулеметчик, знал только наш штатный офицер-делопроизводитель. В его ведении находились личные дела контингента штрафной роты. Существует довольно распространенное заблуждение, что все штрафники были пламенными патриотами. Были ли случаи перехода солдат из штрафных частей на сторону врага? Конечно, хотя в моей роте таких случаев не было зафиксировано. Куда переходить? К немцам в Курлянский котел? Социальная почва для переходов была, многих обидела советская власть. Бывшие раскулаченные, сыновья репрессированных, считались потенциально кандидатами на переход. Перебежчиков в конце войны было очень мало, но если быть предельно честным, то скажу, что такое позорное явление, как дезертирство, было довольно распространенным. Мало кто знает, но с 1942 года действовал секретный приказ. Родственников и земляков во избежание сговора и перехода на сторону врага в одно подразделение не направлять. Только с середины 1944 года этот приказ строго не выполнялся. Я многократно был свидетелем приема пополнения в обычном стрелковом полку. Командир полка шел вдоль строя и выдергивал людей не по списку, а указывая пальцем. Рядом стояли командиры рот и составляли поименные списки. Если боец выживал после первых боев и хорошо себя в них зарекомендовал, он мог в дальнейшем попросить командиров о переходе в другую роту к земляку или родственнику. Но это было редко, каждый уже привыкал к новым товарищам, и заботы у людей уже были другие. Женщины были в штрафных ротах? Женщин в штрафные роты не направляли. Для отбытия наказания они направлялись в тыл, в тюрьму. Впрочем, и случалось это крайне редко.
Нет в штрафных ротах и медработников. При получении задания присылают из медсамбата или соседнего полка медсестру. В одном из боев медсестра была ранена. Услышав женский крик на левом фланге, я поспешил туда. Ранена она была в руку. По-видимому, не тяжело. Ее уже перевязывали. Но шок, кровь, боль. Потом, это же еще передовая, бой еще идет. Чего доброго могут добавить. Сквозь слезы она произнесла монолог, который может быть приведен лишь частично. Как любить, она употребила другой глагол, так всем полком ходите, а как перевязать, так некому. Вылечусь, никому не дам. Сдержала ли она свою угрозу, осталось неизвестным. На этом сегодня все. Конец второй части. Если понравилось видео, то поддержите его лайком, а канал подпиской. Всем пока. До новых встреч.